Барселона контактирует с Хвичи Кварацхелией. Осимхен определился с местом продолжения карьеры. Зидан может возглавить Баварию. Горецко в Ювентусе. Обо всем этом и многом другом вы узнаете в этом ролике. А перед его началом я хотел бы сказать о том, что у меня есть телеграм-канал, в котором ты найдешь актуальные новости из мира футбола, а также трансляции матчей топовых чемпионатов. Ссылку я оставлю в описании. Каталонская Барселона связалась с агентом Хвичи Кварацхелии. Испанский клуб хочет подписать грузина в летнее трансферное окно. Об этом сообщает журналист Лаша Кукиашвили. В этом сезоне на счету Кварацхелии 31 матч во всех турнирах, в которых он отметился 6 голами и 5 голевыми передачами. Ориентировочная стоимость футболиста по данным Трансфермаркт 80 миллионов евро, а его действующий трудовой договор рассчитан до июня 27-го. Милан предложил Интеру совместный проект по новому стадиону в районе Сан-Донато, сообщает Кальцио Финанза. По их информации, в последние недели шли обсуждения ситуации между владельцами Милана Джерри Кардинали и владельцем Интера Стивеном Джаном. Руководство Россонери предложило идею совместной работы над проектом стадиона в районе Сан-Донато. Однако Интер не заинтересован в таком проекте из-за потенциальных проблем в этом районе, а также из-за быстрого развития проекта их собственного стадиона в Рацано. Главный тренер Манчестер Юнайтед Эрик Тен Хаг продолжит работу в английской команде. Как сообщает журналист Дэвид Орнштейн, новые владельцы МЮ впечатлены работой нидерландского специалиста и видят его частью долгосрочного проекта клуба. Тен Хаг является главным тренером Манчестер Юнайтед с лета 2022 года, перейдя из Аякса. В общей сложности специалист провел во всех турнирах 97 матчей, из которых его команда выиграла 60, в 11 сыграла в ничью и 26 проиграла. На данный момент Красные Дьяволы занимают 6-е место в таблице английской премьер-лиги. В Баварии намерены обсудить будущее Томаса Тухеля. По сведениям инсайдера Фабрицио Романо, руководство собирается обсудить ситуацию, и продолжение сотрудничества с 50-летним специалистом находится под вопросом. Журналист Флориан Плеттенберг утверждает, что в Баварии хотели дать Тухелю 3 матча и затем принять решение о том, как с ним поступить. Теперь же, после поражения от Бохума со счетом 2-3, ситуация стала еще неопределенней. Как сообщает The Athletic, Томасу не удалось найти общий язык с большинством игроков мюнхенского клуба. Немецкий специалист подорвал доверие к себе постоянной критикой футболистов. По информации источника, многие игроки команды потеряли уверенность в своих силах, а также желание сражаться до самого конца. Связывают это с отношением Тухеля к игрокам, в частности с его публичной критикой футболистов. Однако сообщается, что сам Томас собирается продолжить работу во главе Баварии. Немецкий специалист хочет продолжать бороться, он не рассматривает возможность ухода в отставку. А уже по информации Corriere dello Sport, руководство Баварии заинтересовано в приглашении Зинедина Зидана на пост главного тренера команды. По их информации, мюнхенцы уже связывались с представителями французского специалиста. Отмечается, что Бавария в любом случае расстанется с Томасом Тухелем либо в ближайшее время, либо по окончании сезона. Зидан уже давно находится без работы. Его последним клубом был мадридский Реал. Издание The Athletic сообщает, в случае увольнения Томаса Тухеля из Баварии, мюнхенцы пригласят на освободившуюся должность главного тренера Байера Хаби Алонсо. По их информации, прямо сейчас испанский специалист является кандидатом номер 1 на смену Томасу. При этом отмечается, что торопиться с увольнением Тухеля боссы Баварии не планируют. Однако также The Athletic сообщает, что поражение в предстоящем матче 23-го тура Бундеслиги против Лейпцига может вынудить боссов расстаться со специалистом. Нападающий Наполи Виктор Осимхен решил, где хочет продолжить карьеру по окончании сезона серии А. Как сообщает журналист Руди Галетти у себя в соцсетях, нигерийский футболист предпочитает играть в английской премьер-лиге. Отмечается, что игроком активно интересуется Челси. Для лондонского клуба приобретение Осимхена является приоритетом на летнее трансферное окно. Действующее трудовое соглашение Наполи с Осимхеном рассчитано до лета 2026 года, а его рыночная стоимость составляет 110 миллионов евро.
Полузащитник Баварии и сборной Германии Леон Горецко может сменить клубную прописку в предстоящее летнее трансферное окно. Об этом сообщает журналист Марко Ди Натале. По информации источника, туринцы в ближайшее время выйдут на руководство Баварии с предложением о покупке футболиста. Отмечается, что мюнхенцы оценивают Горецку в 40 миллионов евро. Сам игрок еще не принял решение о своем будущем. Леон выступает за Баварию с 2018 года. Главный тренер Марселя Дженнаро Гаттузо покинул свой пост. Об этом сообщает Foot Mercato. Французский клуб объявил о назначении итальянца в конце сентября 2023 года. По информации источника, Гаттузо чувствует, что не может творить чудеса с имеющимися в его распоряжении игроками, и вчера утром наставник покинул свой пост. После 22 сыгранных туров в активе Марселя 30 очков. Команда расположилась на 9-м месте в турнирной таблице чемпионата Франции. Футболисту Ливерпуля Диогу Жоте диагностировали повреждение крестообразной связки левого колена, сообщает Рекорд. По информации источника, португалец избежал серьезной травмы и должен восстановиться к чемпионату Европы 2024 года. Предположительно, Жота пропустит около 2 месяцев. Диогу получил травму в матче 25-го тура английской премьер-лиги с Брентфордом. На 40-й минуте матча полузащитник соперника Кристиан Нёргер коленом влетел в Жоту, из-за чего португалец оказался на газоне. Игрок не смог самостоятельно покинуть поле, его унесли на носилках. Йозуа Киммих может уйти из Баварии этим летом. Ранее стало известно, что после поражения от Бохума Киммих, которого заменили на 63-й минуте, чуть не подрался с ассистентом Томаса Тухеля Желтым Левом, вступив с ним в спор на повышенных тонах. По информации Bild, доверительные отношения между полузащитником и главным тренером дали трещину. Футболист начал чувствовать, что им пренебрегают еще прошлым летом, когда Бавария начала искать нового опорного полузащитника. Отмечается, что при Нагельсмане Киммих фактически исполнял роль помощника главного тренера на поле, но с приходом Тухеля утратил этот статус. Сейчас игрок рассматривает возможность ухода из мюнхенского клуба в летнее трансферное окно. Также отмечается, что Барселона очень внимательно следит за этой ситуацией. Вратарь итальянской Ромы Руй Патрисио готов покинуть стан римлян в летнее трансферное окно в качестве свободного агента, сообщает журналист Николо Скира у себя в соцсетях. 36-летний голкипер является воспитанником лиссабонского Спортинга, к которому присоединился летом 2000 года. Затем Руй покинул команду летом 2018 года, перейдя в английский Вулверхэмптон, откуда летом 21-го присоединился к Роме. В общей сложности футболист принял участие в 129 матчах во всех турнирах за итальянскую команду.